Всем доброй ночи. Итак, дорогие друзья, характерники. Воины, маги их называли, неуязвимые. Кому интересно больше информации, откройте мой ролик. Характерники. Там рассказано о некоторых характерниках, которые практически легендарные были. Можно сказать, их пуля не брала, и стрелы летели обратно. Так говорят те, кто видел это. Этому можно верить, можно не верить, но о них слагали легенды, и они знали нечто такое, чего не знали другие. По сути, характерники изначально это дружина князя Святослава. И по примеру князя Святослава они брили голову, оставляя чуб, хохолок. Отсюда и слово хохол. И когда Русь приняла христианство, то те, которые воспротивились, которые не хотели предавать религию, веру отцов, уходили в леса. Через некоторое время к ним присоединялись новые ученики. И таким образом из уст в уста они передавали древние знания. Одно время даже в островах уединялись, отдельных островах посреди рек, где жили, где все создавали своими руками, не имея абсолютно связи с внешним миром, питались дичью, питались рыбой и нарабатывали некий такой внутренний характер, силу воли. И обучались всему, что поможет им выстоять. Такие люди не должны были создавать семью, они не должны были иметь детей, их ничего не должно было удерживать, они были вояки. Но со временем характерники начали создавать семьи, начали передавать уже своим сыновьям эти знания. И вот из глубин веков дошли до нас некоторые, скажем так, старинные знания в потрепанных таких книгах, тетрадях, летописях. Не каждому доводилось прикасаться к тайне характерников. Дорогие друзья, я хочу как-нибудь на днях вам подарить очень сильную работу, связанную с характерниками, но это можно будет провести только с разрешения практика, потому что это, в принципе, для практиков в основном. Но отдельным людям можно это провести, но, естественно, сейчас все попрутся, мне, как всегда. Но это можно провести очень малому количеству людей, но это не важно. Заранее не будем сейчас пробегать вперед. В данный момент я хочу вам подарить могучие слова характерников. Точнее, могучие заговоры характерников. Они настолько соединялись и становились одним целым этими силами и энергиями, что им достаточно было думать, и уже получалось. То есть они нарабатывали эту энергию. Откуда у меня эти заговоры? Если помните, я в прошлом году еще сказала, что я постепенно буду вам отдавать и древние работы, не только свои. То, что я вам подарю, вы нигде не найдете. Это нигде не написано, ни у кого нет. Следовательно, авторские права принадлежат мне, потому что я, где-то рискуя собой, вам дарю эти работы. Характерники – это не самые безобидные духи, о которых можно думать. В данный момент уже духи.
Если помните, я рассказывала вам о своем наставнике Макарии и о том, что он мне передал черную икону своей матери и некоторые работы ее, то есть заговоры. Так вот, этот человек как раз был из рода характерников, только наполовину, скажем так, потому что его бабушка Ефимия, она была дочерью украинского характерника и внучкой в том числе характерника. И у нее сохранялись записи характерников. Их не очень много, но они очень сильные. Мне тетрадь никто не давал. Но мне сказали, что я могу их переписать и оставить себе. И я их переписала и сохранила. Определенное количество. В принципе, сколько их было. К сожалению, в то время еще не было таких типографий полно, чтобы пойти отксерить, поэтому мне приходилось писать кропотливо, чтобы потом самой понимать свой почерк. Многие художники изображают характерников с крестами на груди. Я считаю, что это безграмотные художники, либо они хотят нравиться религии, что ли, потому что характерники были язычники. Они не носили крест и не поклонялись кресту, и не считали себя рабами Божьими. Как бы ни описывали, ни говорили, и те казаки, которые описаны Гоголем, это не есть характерники, это всего лишь Запорожская сечь. Характерники – это особая каста была. Сейчас пытаются возобновить учение характерников, возвращая людей к своим корням. Насколько это получается, не могу сказать, но такое уже есть. Итак, защита. Нужно прошептать для себя несколько раз. Здесь неограниченное число. Я уже говорила, могучие слова, сохранные слова, они требуют произносить столько раз, пока легче не станет. Значит, тебя услышали. Может 3 раза, может 7 раз, может 6 раз. Как только вы почувствовали спокойствие, умиротворенность, значит, вас услышали. Итак, я попробую произнести на украинском наречии, то есть на украинский лад. Не могу сказать на украинском языке, потому что все-таки это наречие один из наречий русского языка. Ну да ладно, украинская мова. Небо могутне, земля ретівне, укрийте мене могутнім покровом. Нехай буде так. Небо могутне, земля ретівне, укрийте мене могутнім покровом. Нехай буде так. Дальше. Победить в бою. Ну, в этом случае, наверное, победить в таком словесном бою, я так думаю, пригодится. Потому что надеюсь, что вам в бой идти не придется. Хотя, если придется, дайте своим сыновьям, пусть они читают. Для того, чтобы живые вернулись оттуда. Тіло моє, кров моя, могутня кольчуга, їм смерть, а мені життя. Но тому і вирішили. Тіло моє, кров моя, могутня кольчуга, їм смерть, а мені життя. На тому и вирішили. Для силы духа, чтобы набраться храбрости, бесстрашия и отстаивать свое.
древний, хоробрый дух, кличу тебе, заклинаю, в душу вселяйся, страх в души убей и сам там живи. Да будет так. Древний хоробрый дух, кличу тебе, заклинаю, в душу вселяйся, страх в души убей и сам там живи. Так му буде. Когда больно, значит, проводите рукой против часовой стрелки или просто положите руку на то место, где болит, и читайте до того, пока боль не пройдет. А боль пройдет после 10-го, 11-го точно пройдет. Дерибиль не мене, а дикого вепря, піди на вітри, на лісовий глуш, в болоті згинь, а мене покинь. Заклинаю. Дерибіль не мене, а дикого вепря, піди на вітри, на лісовий глуш, в болоті згинь, а мене покинь. Заклинаю. Остановить кровь. Руда моя руда, душа моя душа, сти кров в раны, рана затянись, не болью не муч, тихо стань, тіло стань могуч. Извиняюсь. Я так хочу. Еще раз. Руда моя руда, душа моя душа, сти кров в раны, рано затягнись, не болю не муч, тіло стань могуч. Я так хочу. Добиться цели, когда вам нужно обязательно, чтобы у вас получилось. Читать перед тем, как пойдете за этим делом, устроиться на работу, там, добиться кредитов, в конце концов, не знаю, отстоять свое право. Желательно читать во все стороны света, поворачиваясь лицом 4 раза. Грім гримить, земля горить, лихо нехай спить, хвацько не будись, грім не перемогти, мене не зупините, все правильно. Украинская мова. Дальше. Еще раз читаем. Грім гримить, земля горить, лихо нехай спить, хвацько не будись, грім не перемогти, мене не зупините. Надеюсь, правильно переписала и правильно говорю. Да. Я думаю, что перевод вам не нужен. Даже, скажем так, за некоторой разницей вы все равно поняли смысл сказанного. Относитесь к этим заговорам очень серьезно. Они очень древние, и они не просто так мне достались. И весьма, честно говоря, рисково с моей стороны вам это дарить. Но я вам дарю, я привыкла уже, что иногда по шапке настучать, но становится легче, ничего страшного потом. С пониманием относятся. Раз уж это загружается, значит, они разрешили вам передать. Иногда некоторые вещи исчезают с экрана, знаете, грузится, никак не загрузится. Это мне уже первая мысль, что, видимо, запрет стоит. Но здесь, надеюсь, если загрузится, значит нет запрета. Всем удачи!